Охрана комсервис на защиту русского Сбербанка России. Кто-то поглядывает в мою сторону, то чувствует, что думают, я испугаюсь. Вот таким вот оборонным Они Ездят. Прокомментируете что-то? Ну вы поддержите хоть это? Не, не, ну вы вот скажите, вы поддержите или не поддержите русских? Я против, России. О, ну вот это уже в комментариях.

Ну, конечно, а ваши документы? Да покажите ваши, я вам покажу вам ваши. Открыты вы, я же повинен кому-то. Не на камеру. Добрый, добрый, давайте, давайте, открывай. Лебедь Микола Петрович. До какого действует? Разом рыбка, действуем в 2015 року Все? А ваше до контрадиста вы поменяете идти Под Верховную Раду. Да под Верховной Радио нас не слышат Так и здесь тоже не услышат Ну как-то вот услышала женщина почему, Хорошо, почему? Сбербанк России? Нет, я не а за Сбербанк, я, за, помещение, в чем его вино? Так, а помещение мы не трогаем, мы, мы ему плохого ничего не сделали. А, Органы власти тоже разрисуем. Придем с Востока, обязательно разрисуем все. Головы, конечно. А, Снимайте. Снимайте. Да, професії, але працює в Сбербанку Росії. Ну в тим як вирішено платить налоги. Україні, Україні, правильно? Основний фонди де працюють в російської Сбербанку Росії. Ну розкажіть Нарайчі. мені Ну, no. Верховна Рада, яка має займатися всі питання, нічого це не робить і не no. закриває батьки. Тому що Верховна Рада це Верховна Рада, а не рада. Так віти можуть рішати проблему. Ну Обычных, пугать, обычных вещей, мы никого не пугаем. И... Мы, мы, же, мы же не приехали и... туда, не начали ломать ничего. Тем более парни, не парни, парни было, были нормальные и... э, с девушками. Э... Кот был хороший. Это же это же бойкот. Они присадили, вас получается. И медики, город, и получается, так Здравствуйте. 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 Кота там дальше не видели, нет? Здравствуйте. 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 Да, ну, у, меня все отлично. Ты милиция не Нет. Зачем мне милиция вызвала? Наехала, елки-палки. С опозданием, правда, ну ладно. Прощается милиции. Их не опоздание, как всегда. Так что на такой вот веселой ноте. Я хочу еще раз закончить нашу прямую трансляцию. С города Киева. Проспект Московский. Босквитуй российский. Не наживай. Не давай наживаться российским оккупантам. Все, нехай щастить вам.